Ty może śmieяться над опустошением. Смеяться над опустошением. Время царствования церкви пришло. Я говорю, что пришло время царствования церкви. Время, когда Божья красота должна быть видна в нас и на нас. Время, когда мы будем говорить, и люди скажут, откуда ты появился? Кто тебе дал такую власть? Чья дочка ты? Чьи сыновья вы? Кто вас родил? Откуда у вас такая смелость? Откуда у тебя такая уверенность? Мы будем просто ходить на улице, и люди увидят наши походки будут другие. Божья красота будет написана на нас. Люди будут смотреть на нас, пока мы не исчезнем в угле, за углом. Будут смотреть, они не смогут убрать свое лицо. Благодаря тому, что мы с вами будем знать. Мы будем знать нашего Бога. Мы будем знать, почему, Месак, Авденего и, как его, Седрак, почему Седрак, Месак и Авденего могли войти в огонь и не сгореть. И мы начнем смотреть и читать Библию не больше не как история. Мы перестанем смотреть на эти события не как рассказ библейский. Мы начнем копаться туда, чтобы принимать благодать и помазание, которое было на них. Чтобы мы также, подобные как они, могли демонстрировать суверенитет нашего Бога. Чтобы мы могли войти в это Божье невидимку. Чтобы мы могли стать невидимкой среди своего народа. Чтобы люди сказали и смотрели на нас, чтобы люди не могли загадывать причину нашего десновения. Чтобы мы могли быть как апостол Павел, который сказал, что нас бьют, но мы утешаем других. Чтобы мы могли сказать, что мы нищие, но чтобы мы могли при этом обогащать других. Чтобы мы могли сказать, что мы слабые, но мы других укрепляем. Время это придет на эту церковь. Время, когда красота Сиона будет видна на нас. Время, когда мы будем ходить как ходящие благодать Божия. Мы будем как столпы Божьи. Куда бы мы ни были, куда бы мы ни ходили, люди начнут говорить, говорить, что у вас такое, чего у нас нет. Сейчас тяжело людям знать и разобраться. Где разница между нами и ними? Вот мы переходим в это время, когда то, что написано, что будет видна разница между служащим и неслужащим, мы переходим в это время, когда эта разница будет очень видна. И это будет зависеть от того, чего мы будем знать. Эта разница будет зависеть от того, что нам будет открыто. Эта разница будет зависеть от количества света, который прольется в нашу душу. Аминь. И мы станем сияющие детьми Божьими. Потому что мы будем ходить в его откровение. Иов, 5 глава, 19 стиха по 27 стихи. 19 стиха по 27. В 6 бедах спасет тебя, и в 7 не коснется тебя зло. В 6 бедах Бог спасет тебя, и в 7 не коснется тебе чего? Зло. Скажи, не коснется мне зло. Это Бог говорит. Я вам говорю это Бог это говорит. Братья и сестры, мы можем дойти до такого познания Бога и Божьего Слова, что мы начинаем ходить и стать чужими для зла. Зло станет иностранцем для нас. Мы не будем знать, что такое зло. Мы только будем слышать, что что-то происходит где-то. Потому что зло, Бог говорит, Он спасет нас в 6 бедах. И зло не прикоснется ко мне. Мы с вами, я хочу довести нас, делайте меня тише чуть-чуть, довести нас до такого момента, чтобы мы начали ходить над землей, над реальностями.
Чтобы подобно Петру, чтобы Божья вера, Божья благодать дашла действовать на нас так сильно, чтобы мы увидим реку жизненные обстоятельства и подобно Петру мы пойдем. Потому что десновение Божье так будет сильно в нас. Мы пойдем и будем ходить на воде жизни. То есть, видите, это воля Божья. Слово Божье для нас верующих. Для того, чтобы мы могли нести и вести победоносный образ жизни. И это есть слово, которое для нас не коснется к тебе зло. Возможно, чтобы я стал на этом слове и окружил себя этим словом. И благодаря истине этого слова построить вокруг себя стены в этой жизни. Что зло больше не будет знать мой адрес. Я говорю, возможно дойти до такого хождения с Богом, то ты окружишь себя истиной Слова Божьего. Потому что написано, что истина Его – это щит и ограждение. Истина Его – это щит и ограждение. Истина Его. Что такое щит? То, что отворачивает от нас нападение, стрелы. Щит. Истина Его – это щит. И ограждение. Я хочу, чтобы истина Его настолько стала мощной для каждого из нас. Я хочу, чтобы везде, куда бы ни шли, члены или прихожане церкви Слова Веры, чтобы люди знали разницу. Я хочу учить нас, и я прошу Бога такую возможность, довести каждого из нас до момента, когда мы начинаем жить здесь, как будто мы в другом планете. Со всеми постановлениями, со всеми законами, со всеми обстоятельствами жизни мы будем отличаться. Написано, и зло не прикоснется к тебе. Видите, это есть Слово Божье. Оно всегда там. Мы с вами читали его много раз. Может быть, даже кто-то его знает наизусть. Но Слово Божье, Библию, которую Бог дал нам, чтобы мы, посредством которой Он дал нам, чтобы мы царствовали в этой жизни, никогда, я повторяю, не исполнится в нашей жизни просто так. Вот эту книгу Бог дал нам, чтобы посредством нее мы царили, как царя в этой жизни. Скажите со мной, Бог дал нам эту книгу, чтобы посредством нее я мог царить в этой жизни. Царствование и священство верующего – это не миф. И я хочу, чтобы мне дошло и вошел в это. Доминация Бога через верующего – это не сказка. И мы войдем в это. Потому что написано, что вы род избранный, царственное священство. И теперь время пришло, когда мы начнем упражняться в наших царственных качествах. Видите, одно из этих качеств царственных – это посредством слова, взять слово и сказать, потому что написано, Он от всех бед избавит меня, от 6 бед, и седьмое зло не приблизится ко мне, я буду жить каждый день. Без опасности, абсолютно, без беды, без зла. Потому что написано в слове. Но хотя мы знаем это, мы считаем очень часто много местописания, но это никогда не сбудется в нашей жизни, пока мы не начинаем читать Библию по-другому. Пока мы не начинаем брать и копаться в эти обетования верою. Потому что Бог определил веру как тот способ, как тот инструмент, через который мы должны жить в этой жизни. Римлянам 1 глава 17 стих написано. Ибо в нем Библии открывается. 16 стих говорит, я не стыжусь Евангелия Христова, ибо она есть сила Божия к спасению всех, и елены, и иудеи, и так далее. Ибо в нем, в Евангелии, ибо в нем, 17 стих, открывается правда Божия. Открывается истина Божия, правда Божия, от веру. Ибо через нее, в нем, открывается правду Божию. Правда Божия открывается
от веры в веру. И потом говорится в этом стихе, что и написано, как написано, праведный верующий будет. Братья и сестры, в нем открывается правда Божья от веры в веру. Если мы читаем Библию, если у нас есть Библия, и она не будет открываться нам от веры, чтобы поднимать нас в веру, от веры в веру, тогда мы проиграли, мы потеряли смысл оружие слова, которое дано нам. Если слово не открывается к нам, чтобы мы поднялись от веры в веру, тогда мы не можем царить. Тогда реальность, духовной реальности, которой ходил Иисус, духовная реальность, которой ходил Елисей, духовная реальность мощи власти, которой ходил Илья и Моисей, оно не может быть и не смогут быть нашими, потому что мы читаем Библию просто как произведение очередное. Или мы читаем Библию и мы впечатляемся. Тут же, когда мы читаем, о, как хорошо. Допустим, мы могли бы читать это, Иов 5:19, от 6 бедах избавить тебя, зло и не прикоснется к тебе. И ты скажешь, о, как чудесно, слава тебе, Господь. Нет, и ничего не будет. Тебя будут изнасиловать в подъездах, и тебя будут бить на улице, тебя будут, что угодно, зло будет только как с другими людьми. Но что мне делать, чтобы действительно это реально Слово Божье, если Бог не ложь, он не лжец, если он не обманщик, он это написал, потому что это правда. Написано, что трава увядается, и свет, засохает, но истина Слова Божьего пребывает во веки веков. Истина Слова Божьего пребывает во веки веков. Это истина этого слова, оно истина. И это истина в род и в род. Оно истина не только во время Иова, во время Иисуса, оно истина до сегодняшнего дня в род и род. Это истина утверждена на небесах. Псалом 118, 89 стих. Это истина утверждена на небесах. Все, Бог смотрит. Но почему? И почему она не сбудется в нашей жизни? Если я только считаю, 6 бедах не прикоснется к тебе. 7 зло не прикоснется. 6 бедах он спасет тебя. Зло и не прикоснется к тебе. Я говорю, о, слава тебе. Нет. Что я должен делать? Я должен верою. Написано, она открывается для чего? От веры в веру. Чтобы я мог верою взять, что да, все. Сегодняшнего дня я стою на этом слове. И я говорю, что зло уже не будет знать мой адрес. Зло уже не приблизится к моим детям. Зло уже не придется к моей супруге. Зло уже не прикоснется. И даже если нас окружают беда, от 6 беда, сколько бы их не было, Бог избавит меня, написано. Вы понимаете сейчас? И не просто это говорит один раз и забыть. Если мы так используем Слово Божьего, когда будет тяжело, нам нечего будет делать. Мы просто забудем. Поэтому написано, что размышляй над Словом Божьим, потому что через это ты будешь иметь успех. Через размышление над Словом ты будешь иметь успех. То есть, когда я нашел такое слово, допустим, я должен размышлять над ним. Допустим, как размышлять? Что такое размышлять? Допустим, я представляю себе, что, я не знал, где мой ребенок сейчас. Я не знал, где он истина. Но я размышлял над Словом Божьим, я говорю, написано, в 6 бедах он избавит меня. Зло не приблизится ко мне. Все. И я это распространял на себя и на мою семью. Где бы они не были, твое слово истина. Истина твое пребывает вовек. Истина твое и написано, утверждено на небесах. Я благодарю тебя, что не приблизится зло уже никогда. В 6 бедах ты избавишь нас. Это есть твое слово. Я благодарю тебя. То есть это должно войти в нас. Так что если вдруг какая-то неприятная ситуация появится, мы могли вспомнить. Поэтому полезно слушать Слово Божье много раз и размышлять о нем. И даже наизусть знать. Но наизусть знать без перемещения в веру, это ерунда. Ты можешь знать всю Библию наизусть, если ты верою не копаешь это для себя, применяешь это, она останется там. Это то же самое, что у меня стакан здесь, сок внутри.
Это будет моим соком, сок, который со мною всю жизнь, пока я не подниму и своей рукою не начну, дотрагиваться до рута. Почему? Потому что вера – это рука, которая берет из духовного мира. Это невидимая рука. Вот у меня рука физическая, которая мне помогает принести для меня вещи. В духовном мире рука есть вера. В духовном мире твоя рука есть вера. У тебя нет руки, есть у тебя нет веры. И верою ты должен сказать, я беру веру, я веру в этом. Я размышляю над этим, я принимаю это слово как лекарство. Я мазаю себя этим словом. Что через тебя он избавит меня. Я мазаю себя, пока она не сосотится, пока она не войдет в мой организм, пока она в мою душу не станет плотью. И когда слово становится плотью, значит все, это слово уже не уйдет от тебя. Это слово начнет исполняться в твоей жизни автоматически. Но пока она не войдет в тебя и не станет плоть, частью твоей плоти, ты будешь жить поражение, как другие люди. Хотя она у тебя в голове. Но в голове она не плоть. Поэтому мы должны брать слово, размышлять над словом, пока мы не будем знать наизусть, а потом из Иисуса упражнять это, исповедовать это, говорить это самому себе. Пока это не станет плотью нашей. Это как маза, которую мы мазаем, все. Оно войдет в тебя. Тогда на самом деле беды, ты просто начинаешь видеть, что все. Ты просто избавляешься автоматически. И когда проблема появится, ты вспомнишь сразу, потому что она в твоей душе. И ты будешь цитировать это и стать на это слово, и все. Никаких проблем. Вы понимаете меня, да? Поэтому начните изучать свою Библию по-другому сегодняшнего дня. Допустим, посмотрите это следующий стих, 20 стих. Во время голода избавит тебя от смерти. Разве вы не знаете, оказывается, что Бог предусматривает экономические ситуации, разные экономические ситуации в этой жизни. Бог предусматривает, что будет экономический кризис. Бог предусматривает, что будет финансовые проблемы. Но почему написано, что для нас будет избавление во время голода и не прикоснется к нам? Это потому, что у нас есть Слово. Слово есть Божий ответ, Божий способ решения людских проблем. Библия есть Божий способ решения людских проблем. И, допустим, откуда я знаю, что у меня то, что написано в Слове Божьем, что это правда? Как мне избавиться от голода? Если сейчас задолженности полна за квартиру, за электроэнергию, нету безработница, нету работы, нету пенсии, не оплачивается, как тогда мне жить? Это же всем не платят. Но посреди всего этого, мы можем познать Бога настолько, что мы вообще не будем знать, что не платят стипендию или не платят пенсию. Мы вообще не будем знать. Мы вообще не будем знать. Мы только будем слышать по новости. На нас это не будет иметь никакого влияния. Потому что написано в 36-й Псалом. Откройте себе 36-й Псалом, 25, 27, 26 стихи. Не закройте, конечно, ее. Допустим, по поводу голода. Откуда я знаю и откуда я могу быть спасенный от голода? От финансовой нехватки, от дефицита, от финансовых проблем. Как я могу избавлен от этого? Псалом 36 говорит, 25 стих. Я был молод и состарелся, и не видел праведника оставленным. Кто из нас праведник тут? Мы все праведники во Христе Иисусе. Не видел, чтобы праведника был оставлен, и потомков его просящими хлеба. Я не видел, чтобы он был оставлен, или чтобы его потомка просили хлеба. 26 стих. Он всякий день. Почему не может быть такое, если он праведный? Почему не может быть такое, чтобы он был оставлен во время нужды? Когда не инфляция, когда экономический кризис. Почему я не буду оставлен?
Jeśli będzie sytuacja, nie daj Bóg w życiu, będzie jeśli my popadniemy w sytuację jak w Serbii, jak w Jugosławii, Boża miłość, когда все будут голодать, что-то будет Бог находить для нас. Потому что не бывает, чтобы праведный был оставлен, или даже его потомки, аж до его потомков, не будет просить хлеба. И вы посмотрите 26 стих. Почему это так? Потому что праведник, истинный праведник живет по Слову Божьему. А что Слово Божье говорит? Согласно 26 стих, 26 стих говорит. Он всякое время милует. Он всякий день милует. И взаймы дает. И потомство его благословение будет. Даяние. Дает. Дает. Милует и дает. Потому что мы знаем Слово Божьего. Вот о чем сестра Алла говорила во время пожертвования. Что тьма покроет землю. Экономическая тьма покроет землю. У людей не будет работы, не будет приложения, не будет, ларьки будут стоять, и не будет у них поступления. Но если мы есть люди Божьи, которые будут жить по Слову Божьему, написано, праведник не может быть оставлен, и его потомки не могут просить хлеба по одной причине. Потому что он всю жизнь, он всякий день милует, он дает. Даяние — это его образ жизни. И написано, что кто напояет других, сам напоен будет. Написано, что один щедро сыплет, а другой, сверх меры бережлив. Но тот, который сверх меры бережлив, беднеет, а тот, кто щедро сыплет, к нему еще прибавится. Поэтому праведник живет, как Слово Божье говорит. Праведник живет по Слову Божьему. И это Слово, написано, что он не будет оставлен, не бывает. Потому что он всякий день милует. Потому что он дает займы, он дает людям. То, что мы даем пожертвование в церковь, это займы мы даем Богу. Написано, тот, кто дает бедно, он дает займы Богу. А Бог в долга ни у кого не будет. Бог в долгу никому не будет. Твои пожертвования — это займы, которые ты даешь Богу. Он запомнит тебя во время беды и голода. Вот почему написано, что во время голода он спасет его. Мы это делаем ради своей жизни, ради своих детей. Чтобы мои дети не просили хлеба никогда в жизни. Чтобы мои дети, даже после моей смерти, даже если я умру сегодня, чтобы они не были в нуждах. Вот почему Бог дал стипендию этой сестре, женщине, дочке. Потому что очень много раз, по крайней мере, 2 раза я помню, у нас была финансовая проблема. Допустим, когда мы еще были в Королево, мы не могли платить, мы задержали дета. Она принесла, и даже не написала, просто написала вверх, она принесла $3,500. А я никому не говорил, что у нас проблема. Это была моя проблема с Богом, я молился. И она просто почувствовала, что все. Это когда у нее еще муж был жив. Даже после смерти мужа, когда у нас было не хватило, чтобы делать сцены, она принесла $5,000. Ага, слушай, дает займы. Займы дает. И когда нужно было, все, Бог говорит свое слово. Вроде бы он молчал все время, но когда нужно было. Когда у нее теперь уже нет. Тогда Бог находит людей. Потому что праведный не может быть оставлен. Потому что он живет по Слову Божьему. Поэтому, когда мы говорим вам, давайте пожертвования, давайте благословляйте друг друга, людей и так далее. Некоторые люди думают, что это способ церкви зарабатывать. Хорошо, думай так. И будешь жить вот на таком же уровне всю жизнь. Вместо, чтобы верить Слову Божьему и лететь по своему Слову. Лететь над обстоятельствами жизни. Лететь, ходить над водой. Ходить над экономическим кризисом. Поэтому идеологии. Поэтому и нехватки. Потому что он праведный всякий день милует. Это мой принцип. То я каждый день, когда я выхожу из дома, я задаю вопрос. Что мне сеять сегодня? Что мне кому-то дать сегодня? Что мне, может быть, одежда какая-то есть, может быть, рубашка есть, может быть, костюм есть, может быть, галстук есть, может быть, деньги есть. Потому что только так я могу выжить. Потому что кто наполняет, другие сам будет наполнен. Я сегодня, люди в четверг приносили пожертвования какие-то для меня. Я взял десятину, двадцатину, которую я даю, я взял, и я забил
Я говорю, я говорю, принцесса, я говорю, жена, я еще что-то еще забил. Она говорит, что это? Ты не взяла десятину? Я говорю, я взял. Но я забил взять посеять. Кроме десятины, которые вообще мне не принадлежит, а Бог принадлежит, я должен всегда брать сверх этого, чтобы сеять. Церковь сеять, проекты сеять, люди сеять. Это есть способ, как праведный будет избавлен от голода. Это есть какой способ? Как праведник будет избавлен от... Но если, допустим, я говорю, что это есть слово Божье, которое Он дал нам, чтобы мы царили в этой жизни. Он дал нам слово. Но это слово становится нашим достоянием через веру. Если, допустим, я не верю, это я говорю, но у меня нет возможности. И будешь кушать твои последние деньги. Это подобно, что ты кушаешь твой урожай. Твое будущее урожай, ты поел. Ты не посеял. Потому что человек, который свое семя, которое он должен был посеять, который кушает, у него не будет урожая. Тот, кто не сеет, не имеет права пожнять. Вы слушаете меня? Тот, кто не сеет, ни в Бога не сеет, ни в церкви не сеет, ни в людях не сеет, почему ты будешь ожидать от Бога благословения? Есть некоторые из вас, вы любите только взять, как жираф. Или как по-русски называется жираф. Но вы видели, что бывает с человеком, который только любит брат, кушать, но не любит идти в туалет. А потом живот будет такой, как у беременной. У него будет масса неприятностей. Через 2 недели ты принесешь ему все самые лучшие кухни в этом мире. Он скажет, не могу. Все начнет воняться там внутри. Потому что это не по природе. Вы слушайте меня? Это не природа. Природа так не создана. И праведники это знают. Праведники это знают. Братья и сестры, в центральной церкви здесь, и тех церквях, которые за последний месяц я проповедовал, я говорю людям, сделай это как образ жизни. Знаете, когда тебя не хочется, приучи себя этому. Что я буду всегда давать, хотя бы раз в неделю я буду что-то кому-то подарить. Либо в церковь сеять, займи дать Богу, либо людям просто благословлять. И это то, что Бог имеет в виду в Иов 5:20, что в голоде Он будет избавлять его автоматически. Он говорит, я был молод, теперь я состарелся. Я был молодым, теперь я уже старый. И я ни разу еще не видел. И он не увидит. Чтобы праведный быть оставлен не бывает, если он жил по праведному. Или чтобы его дети просили хлеба. Не будет такого. Только если он не жил по праведному. А как праведник живет, он дает всякий раз займы. И милует всякий день. Вы видели газеты? По Божьей милости мы будем продолжать печатать эти газеты. По Божьей милости мы еще видим по телевизору, дай Бог. Аминь. Бог поможет нам. Но эти газеты, это люди, которые дают пожертвования. В четверг я проповедовал ночную молитву. Ко мне пришла такая мысль. Послушайте сюда. Если каждый из нас будет давать еще на пожертвование, на газету, $1 в месяц, у нас не будет проблем выпуском газеты. Вы видите, все лето мы не могли издавать. И люди меня замучили. Я чуть не убежал с города из-за этого. Где газеты? Я уже не знал, куда себя девать. Я уже сказал, что все деньги, которые в кассе есть, пускай они напечатают. Аминь. Но я сказал, что я скажу на служение помазания, что мы будем каждый раз собирать пожертвования для газеты. Так, на служение помазания отдельно, чтобы дать каждому человеку в раз, хотя бы свою копейку положить для газеты чисто. Аминь. И еще по церквям, еще один раз тоже месяц будем собирать. Тогда хватит нам. Аминь. Так что посмотрите 20 стих еще раз. И в это время я хочу... Вы получили газеты? Все? Вот если кому-то еще надо, мы будем еще в следующее воскресенье по церквям раздавать. Каждой церкви будет раздавать. И по районным церквям и здесь. И за городом тоже. Они тоже будут. Мы будем раздавать всем. Но сейчас я хочу, чтобы мы все свои копейки. Я говорю, что если мы будем дать по $1, тогда все это решится.
$1 это 4 гривны. Если каждый будет дать. Но не у всех есть каждый 4 гривны. Может быть, у кого-то 5 гривен, у кого-то 50, у кого-то вообще ничего нет. Не обязательно, хорошо, не обязательно давать. Но кто может, давайте я свою сдам. Сразу. Давайте вообще это сделаем. Вы будете только потихонечку. Будем слушать Слово Божье дальше. Давайте вернемся в Иов. 5 глава. Иов, 5 глава. 20 стих. Во время голода избави тебя от смерти и на войне от руки Меша. Что он сделает на войне? От руки Меша избавит. Аминь. Братья и сестры, верите ли вы, что это возможно? Вы слушайте меня. Потихонечку, давайте будем слушать сюда. Верите ли вы, что это возможно? То за свою жизнь, даже если будет война возле тебя. Вы знаете, есть такое понятие, как разборки. Многие приезжают ко мне, пастор, молись за, на меня налетели бандиты или ракетиры, помолитесь за меня, помолитесь за меня. Братья и сестры, мы можем дойти до такого хождения с Богом по вере и стать на Слове Божьем. Написано, что Он избавит меня от чего? От Меша. Даже если будет война, это крайний случай. Это от ранения. Меч, это не просто меч такой. Это разные меча бывают. Это ранение, это разное оружие. От оружия. От оружия имеется в виду. Я могу быть избавлен. И ты можешь быть избавлен. Каким образом мы можем быть избавлены? Я должен взять это Слово Божие. И говорить, Господь, это относится ко мне. Я никакое ранение уже не буду принимать со свою жизнь. Никакое ранение не будет иметь на меня силы. Аминь. Вы можете стоять на это, говорить, что именем Иисуса я стою на это. Даже во время войны ничего мне не повредит. Откуда мы знаем? Потому что в Псалом 90, откройте. Написано, что живущий под кровом всемогущего, сила Всевышнего упокоится. Аминь. 90 Псалом. Видите, есть слишком много людей, которые берут это слово, 90 Псалом. Многие из них ставят за подушку, как я тоже делал когда-то. Многие из них просто считают наизусть. Но, братья и сестры, слушайте меня. Просто считать это слово наизусть тебе не поможет. Аминь. Откройте, пожалуйста, 90 Псалом. 4 стиха будем читать. Давайте посмотрим, как нужно нам его делать, как нужно нам его применять. Здесь? 4 по 6 стихи. Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Потрясающе. Безопасность возможно в Боге. В Боге я буду безопасен. Но где его крылья? Откуда мне знать, где его перья или его крылья? Давайте будем читать дальше. Щит и ограждение. Его перья и его крылья, его щит, это его перья его, это его щит, крылья его, это его ограждение. А что такое щит и ограждение его? Истина его. Щит и ограждение истина его. То есть, что такое истина Божия? Слово Божие. Слово Божие есть истина его. Иисус говорит, что я есть Слово, я есть истина, путь и жизнь. Его истина, это его Слово. А что написано, что его истина есть? Щит и ограждение. Если написано, что не прикоснется ко мне зло, это его Слово, оно есть щит. Если я буду взять это Слово, я говорю, допустим, написано, я буду безопасен в его Слове. Его Слово, его истина будет для меня щит и ограждение. Почему не написано Слово? Почему написано истина? Потому что когда Слово открывается нам, она становится для нас истиной. Вы слышите, да? Пока эта истина тебя не откроешь, ты только будешь читать Слово.
наизусть будет повторять, как радио. Как радио. Но если ты хочешь превратить это в истину, и как только что Слово Божье входит в тебя, написано, Он меча спасет меня. Все, это есть Его Слово, все. Даже если кто-то пришел с мечом, я буду стоять над это, написано, что Он спасет меня от меча и не повредит. Потому что это есть Его Слово. А это Слово есть истина. Если кто-то здесь, который попал в такую ситуацию, и Бог его спас, но с этим бандитом или что-то такое, если у вас сильное свидетельство об этом, вы можете подойти сюда. Вы расскажете нам о том. Но можно подойти уже сейчас. Вот посмотрите, как это стих написано здесь. 5 стих. Не убоись ужасов ночи, стрелы, летающие днем, язвы, ходящие во мраке. Алло, брат, иди сюда. Вот сюда. Язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие по день. Падут подле тебя 1000, и 10 000 арестуют тебя, но к тебе не приблизится. Я уже вам сказал историю одного брата. Его вывезли в лес. И он в это время просто говорит, Господь, Ты есть моя защита. Господь, Тебе я уповаю. Ты есть моя безопасность. Ты есть мое ограждение. Истина Его есть ограждение. Он вспомнил Слово Божие, где написано, что никакое оружие, сделанное против тебя, не будет успешно. Исайя 54, 14 по 17 стихи. Написано, что ты будешь утвердиться истиной и не будешь бояться ужасов, ибо они не приближутся к тебе. Что такое ужас? Это есть Слово Божье, это есть истина Его. Вот это может стать для тебя ограждение, если ты можешь правильно его использовать. А как неправильно его использовать? Надо просто говорить, я верю в Тебя, Господь. Я верю в это слово, что никакое оружие, сделанное против меня, не будет успешно. Я верю в это. И этот человек из-за этого, его вывезли в лес. Сначала начали его бить. Они хотели ему выбить почку и так далее. Но он ничего не чувствовал. А потом они взяли палки, начали его бить. И он начал молиться за них. Они говорят, ты еще молишься? Все, мы тебя вообще покмушимся. И они взяли, такие мачете, или как называется. Как нож большой, длинный нож. И они хотели его резать. Они говорят, мы сейчас посмотрим, сначала твой палец вырежем, а потом твое ухо, а потом это язык, чтобы ты не молился. Но ничего не сработало, они испугались. Они говорят, давайте он колдун, давайте его убьем. И когда они его начали стрелять на него, вода начала выходить из пистолета. Вода вместо пули. Потому что человек стоял на слове. Вы слушаете меня? Только потому что он стоял на слове Божьем. Они начали говорить, они все разбежались. По одному, они его оставили, он ушел спокойно сам. Домой. Что это такое? Потому что мы должны перестать смотреть на Слово Божье и считать, живущий по Слову Божьему. Не. Ты должен принимать верою. Ибо в нем открывается правда Божья. И она открывается нам от веры в веру. Для чего нам нужна вера, чтобы царить и жить здесь как чемпионы, как победители, чтобы Божья красота и победа могла быть видна в нас. Почему он ушел оттуда? Он вспомнил только Слово Божие. Ты утвердишься правдою. Что такое правда? Это Слово Божие. Это правда утвердит тебя. Кто ищет утверждение здесь? Не просто считать, ты утвердишься правдой, это дальше. Нет. Возьми это, я утвержду правдой. Я имею Божье праведности, я буду утвержден в этой правде. И не приблизится ко мне ужасов. Я не буду бояться ужасов, я буду далек от угнетения. Многие из вас, вы верующие, и вы еще страдаете от всяких рода угнетения. Вы еще мучитесь от всяких ужасов. Потому что, видите, дилетанты, месье, дилетанты. Мы не используем слово как должно. Вы слушаете меня? Мы должны использовать слово как должно, чтобы посредством слова царить. От меча избавить тебя. От голода, потому что я жертвую. От меча, потому что я знал, что слово говорит. А слово это ограждение. Истина его это ограждение и щит. Ничего не повредит мне. Я вам рассказал о
о муже Божьем и Даосе. Его хотели убить через меча, через колдунов и так далее. Не получилось. И что они решили делать? Они послали бандитов. Где-то 24 или 25. Около 30. Они окружали его дом. Когда он проснулся, они уже вошли к нему в спальню. И он сказал, что мне делает Господь? Его жена, дети начали плакать. Он говорит, они молятся на языке, но сами даже не верят в эту молитву. Без веры, Бог будет рядом, он не сможет тебе помочь. Потому что угодить Богу без веры невозможно. Вы слушаете меня? Бог рядом, но он хочет помочь. Он говорит, ну доверься, стань на слове, а ты... И этот человек говорит, что мне делать? Это было 3 часа ночи. Он был в ночном одеянии. Они уже здесь. И он говорит, я боялся внутри. Даже если у тебя есть боязнь, но если ты вспомнишь слово Божье, его истина есть щит и ограждение. Вы можете взять это слово для ваших детей. Есть многие братья и сестры здесь, которые дети колятся, или играют в казино, или в барах, или какие-то. И они ходят возле опасности каждый раз. Разные опасности. Почему бы вам не взять это слово и стать на этом слове? И говорю, я беру для моего сына, я беру для моей дочери, что он избавится от меча. Он избавится от меча, я верю в это. И когда беспокойство придет в вашу душу, и когда вы начнете переживать, не надо переживать, надо просто вспоминать слово. Согласно Иову, 5 главу, 20 стих, избавление есть для моего сына. Сын, щит есть для него. Ограждение есть для него. И когда эти люди, когда они уже окружили его, он говорит, все, если ты не хочешь, чтобы мы убили твою семью, ты один выйди к нам. Мы тогда простим твою жену и твоих детей. Тогда мы опустим их. То если ты один выйдешь. А если ты не выйдешь, мы расстрелим и тебя, и твою семью, и детей, и все. И он говорит, вы кому пришли? Они говорят, тебе. Они говорят, хорошо. Я говорю вам, чтобы вы... Подождите меня. Через 2 минуты, если вы еще будете там, я вам покажу, кто я такой. Для подальшого прослуховування переверніть касету на інший бік. Через 2 минуты, если вы еще будете там, я вам покажу, кто я такой. Вы посмотрите, я клянусь именем Господа, кому я служу. Если земля не откроется и поглотит вас, скажите, что я не муж Божий. Подождите меня, я сейчас иду к вам. Если я достану, я составлю кого-то из вас там на месте, это будет ваше дыхание, последнее дыхание в жизни. Вот откуда у него такой смелость появилась. Он говорит, я не знал, что делать. И тут он вспомнил, что они хотели его взять страхом. Если им удастся его испугать, напугать, он его убьет. И он говорит, что нет, то же самое оружие, которое они хотят его взять, он должен их взять, опередить их. Это был Дух Святой. И он дал им это, он просто так напугал их этим. И вы знаете, что думали? Они стояли там еще, спорили между собой. Я останусь, ты останешься, но я не останусь. Ты останешься, я не останусь. И он говорит, вы еще там? Вот сейчас. Они все бросили оружие и побежали. Потому что вера в Слово Божье. Потому что он вспомнил слово, что ты не убоишься зла. Вы слушаете здесь? Ты не убоишься зла. Скажи, я не убоюсь зла. Я не убоюсь зла. Аминь. Откройте, пожалуйста, Иов обратно 5 главу. 21 стих, пожалуйста, откройте. Пожалуйста, только не разговаривайте, я прошу вас. Вы здесь, братья и сестры. Давайте все мы будем читать 21 стих вместе. От бича, давайте вместе. Видите, от бича языка, от боли языка, от неприятности языка. Укроешь себя. Но в оригинале, в английской Библии, я не знаю, как по-украински,
Это слово «укроет тебя» это неправильно. Неправильно переведено. Написано «укроет тебя», то есть Бог укроет тебя. Так что напишите это, исправьте это в себе. Там имеется в виду Бог укроет тебя. От бича языка укроет тебя. И не убоится опустошения, когда оно придет. Братья и сестры, иногда язык, человеческий язык, быстрее разрушает человека. Язык быстрее разрушает человека, чем оружие, чем меч. Пожалуйста, не отвлекайтесь только. Язык иногда быстрее разрушает человека, чем что? Чем оружие, чем меча. Но Библия здесь говорит, послушайте, что есть бич, который идет от языка. Что такое язык тут? Язык тут имеется в виду злословие, сплетни, клевета, гонение, неправильные слова от тебя. То есть злословие, клевета, они иногда разрушают людей. И оно бьет нас. Оно болезненно, когда оно попадается на нас. И есть бич, который идет от языка, от клеветы, от злословия, от гонения, от слова неправильное в наш адрес. Это бьет нас как бич. Но Библия говорит, что Бог укроет нас. Братья и сестры, возможно укрыться от бича языка. Господь укроет нас от бича языка. Когда люди будут говорить плохо о нас, злословить нас, ругать нас, Бог говорит, что есть укрытие в этом. Мы можем укрыться, и не просто укрыться, мы можем это превратить в благословение. Потому что согласно Евангелию от Матфея, 5 глава, 11-12 стих, там написано, что блаженны вы, когда злословят вас ради меня, когда ругают вас, когда говорят по-всячески неправильно о вас. Ибо, и тогда радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так как именно так они и гнали бывших прежде вас пророков. Вы слушаете меня, да? Мы можем укрыться от бича языка через чего? Согласно этому местописанию, Бог дает нам тайну, как укрыться от злословия, как избавляться от клеветы и так далее. Напишите себе, это важно. Как избавляться от клеветы и злословия? Бог говорит, когда буду злословить вас, радуйтесь. Через радость ты разрушает боли и бича языка. Через радость, что мы делаем? Повторите все, пожалуйста. Бича языка. То есть, это есть Божье Слово, истина Божьего Слова. Когда мы принимаем Слово верою, я вам расскажу историю. Вы помните прошлый год, 2 года назад, когда писали очень много о нас в газете? Так? Вы знаете, я сам читал эти газеты иногда, и я боялся, испуг пришел ко мне, страх пришел ко мне. Я говорю, неужели это я такой? Я сам не мог себе поверить. Я сам не мог поверить, что обо мне там говорят. Вы слушаете меня, да? Было очень неприятно и очень болезненно. 2 года я страдал от этого. Но я не показывал вид. Я старался радоваться. Но Бог, пока Бог мне не сказал, что вообще, зачем ты считаешь? Зачем ты обращаешь внимание? Это потому что ты еще, поэтому они еще будут тебя болезненно, будут еще больше бить. Потому что всякое место, где дьявол тебя бьет, и ты реагируешь болезненно, это значит, ты больше открываешь ему двери, чтобы он бил тебя еще больше. Потому что он будет знать, что именно там у тебя слабая точка. Вы слушаете меня? Ты даешь дьяволу знать, где у тебя слабая точка. И он будет тебя бить еще жестче. А я говорю, что мне делать Господь? Он говорит, что имей веру Божью. А я говорю, как это значит? Я же верю, что ты это прекратишь. Он говорит, ерунда. Он говорит, если бы ты веришь, что я это прекращу, ты бы перестал обращать на них внимание. И после 2 лет я
Допустим, я говорю, хорошо, я больше не буду обращать внимания. Я прихожу в церковь, мне дают одну, вторую, третью. Искушение смотреть приходит. Я начинаю опять считать, и опять беспокоиться, и не больно опять. Но есть же слово Божье, которое написано, он избавит нас от бища языка. Почему оно не сработало для меня? Потому что я не верю. Я просто знаю, что это написано. И говорю, слава тебе, Господь, ты избавишь меня. О, Господь, спаси. Ерунда. Что нужно было делать? Просто, Господь, я верю в тебя. Ты сказал, ты избавишь от бища языка. И как в слове написано, он же дал мне слово. Что радуйся, когда тебя ругал, потому что это будет у тебя награда на небеса. И я говорю, если ты веришь в это, ты перестанешь вообще обращать внимание. И в течение полгода я отказался читать вообще другие статьи, которые выходили обо мне. Я вообще не читал. Когда говорят, что какая-то газета написала, говорю, слава Богу, аминь. Все. Я вообще не думаю об этом больше. Я убиваю эту статью. Я убиваю эту бич своей верой. Я своей верой уничтожаю эффект этого биша. Я говорю, нет, пускай пишут, ерунда. Я даже не спрашивал, что там пишется. Я даже не спрашивал, дайте мне посмотреть. Нет. И когда я в течение полгода выдержал это, тогда все это начало спадаться. Но вы знаете, что до сих пор, хотя бы раз в месяц выходит статья о нас? Вы знаете, что постоянно выходит до сих пор. Но потому что вы не услышите обо мне об этом, вы не знаете. Все, для меня оно умерло. И когда кто-то мне говорит об этом, я говорю, оно умерло. Все, для меня это дело мертвое. И то же самое со судами. Суды начали переводиться. Но пока своей верою ты не упражнился, говоришь, что нет, все. Оно умерло, оно мертвое дело. Я больше не буду беспокоиться об этой проблеме. Я больше не буду переживать об этой проблеме. Я больше вообще не буду молиться об этой проблеме. Знаете, когда мне надо молиться о чем-то, я говорю, не об этом только. Я только благодарю тебя, Господь, что ты уже ответил. Все. Для меня оно мертвое. И только после этого переворот пришло. Вы слушаете меня, да? Братья и сестры, если тебя ругают, злословят, клевещут, смотрите на меня, что вам надо делать. Вам надо начинать больше, больше, чем раньше, ликовать и устраивать себе танцы и ликование, радости. Когда мы это сделаем, во-первых, то, что будет с нами, слушайте сюда. Этим самым, благодаря своей радости, мы заслуживаем для себя на небеса радость, награды. Потому что написано, ибо велика награда ваша на небеса, если мы будем радоваться. Велика наша, не просто потому что меня гонят, а я плачу. Никакая награда не будет. Никакой награды не будет. Как меня гонят. Пока ты не начнешь радоваться, твоя радость превращает боли биша. Твоя радость превращает боли языка. Твоя радость превращает этого биша в награду. И этой радостью на небеса Бог начинает записывать тебе как плюс награды ваши, великие ваши награды на небеса. Еще вторая причина, ибо написано в Евангелии от Марка, 10 глава, 29-30 стихи. Написано, если кто-нибудь оставит дома, оставит поле, или оставит отца, матери, дочку, сына, ради меня, что он получит больше 100-кратный дом в семье, родственников, матери, отца, друга, 100 раз получит больше в этом веке с гонением и жизнь вечную получит еще. Но плюс, когда мы будем радоваться, мы зарабатываем награды на небеса. И написано тут, что гонение идет к нам только тогда, согласно Марте, 10 главе 29-30 стихи, гонение, злословие идет к тебе или ко мне только тогда, когда Господь решил увеличить нас, возносить нас, поднять нас. Это по причине увеличения, по причине поднятия, по причине благословения. Бог допустил их в твой путь. Вы слушаете меня? Потому что написано, что кто оставляет эти все вещи, что вы, братья и сестры, вы что-нибудь
Пожертвовали ради Господа. Кто-нибудь здесь пожертвовал что-нибудь ради Бога? Аминь. Опустите руки. Если вы что-нибудь когда-то пожертвовали ради Бога, бывает времена, когда Бог захотит исполнить слово свое, что 100 раз Он должен вам отдать. Но как это сбудется? Никогда не сбудется, пока не будет гонения. Потому что написано, что будет 100 раз награждение здесь на земле с гонениями. Поэтому, когда бишь языка приходит, начните радоваться больше, что значит время моего возвращения, 100-кратное благословение приходит. Вы понимаете меня, да? То есть всякий раз, когда гонение, это значит все то, что ты оставил для Бога. Все то, что ты пожертвовал ради Бога когда-нибудь, Бог принимает решение тебе отдавать в этот момент. И они не придут никогда без гонений. Так что, когда гонение, неприятности приходят, радуйся, что мои благословения идут. Допустим, когда у нас эта проблема была очень тяжело. Именно тогда мы обнаружили, что у босса была проблема, с родами по-женски. Но именно когда эта проблема была хуже всего, 97-й год, когда мой паспорт украли, КГБисты украли мой паспорт. Говорит, что все, даже если его убьют, не будет свидетельства, что он есть. Вообще его нет. Нету документа, нету такого вообще. Да? То есть было так плохо, что некуда больше. Именно тогда босса родила Фареса. В декабре 97-го, когда было тяжелее всего. Вот, и когда было тяжелее всего, как больше становилось это гонение и неприятности, тем больше благословения. Именно тогда нас благословили квартиру 4-комнатной. У меня не было денег никогда для квартиры. Я принял решение, что я не возьму от церкви квартиру или деньги от церкви. Никогда. И Бог прикоснулся к каким-то американцам, которые говорят, у тебя такая большая церковь, у тебя нету квартиры. Ты живешь в одной комнате, 2-комнатной квартире. Она говорит, мы продаем свой дом, и мы хотим половину эту сумму дать. И потом некоторые братья в нашей церкви говорят, мы добавим к этому. И я купил эту 4-комнатную квартиру. А сразу газета узнала и говорит, что я зомбировал кого-то, собрал у них квартиру. Потому что без этих гонений не придут эти 100-кратные благословения. Аминь. Именно тогда Бог благословил нас джипом, вот, машиной. Потому что если гонение, это самое превращает, ты можешь быть избавлен от биша меша. Откуда? Через слово. Слово говорит, радуйся, ликуй. И преврати это благословение, награды на небеса, и на земле здесь 100-кратное вознаграждение за все, что ты дал Богу. Потрясающе. Вот как нам солить здесь в этой жизни. Мы можем солить посредством слова и веру в этом слове. Посредством слова и веру в это слово. 22 стих еще, 22 стих еще раз. 21 стих. От биша языка укрой тебя, и не убоись опустошения, когда оно придет. Опустошению и голоду посмеешься. Потрясающе. Ты будешь смеяться, это значит, ты будешь смеяться над опустошением. Давайте мы все скажем, Господь, я верю в Тебя, что посредством Твоего Слова и через действие веры я дорасту до такого, что я буду смеяться над опустошением. Я буду смеяться над мешом. Я буду смеяться над опустошением и над голодом. Потому что я буду знать, что делать. Потому что истина Его, истина Слова Его, она для меня щит и ограждение. Поэтому я могу смеяться над любимым опустошением. Потому что у меня есть щит вокруг себя. Потому что у меня есть ограждение Божьего Слова, которое я беру через веру. Аминь. Я буду смеяться над опустошением. Я буду смеяться над опустошением. Аминь. Братья и сестры,
Я благодарю Бога. Бог меня довез до такого времени сейчас. Допустим, когда мы были в Грузии. Бог странные вещи начал говорить перед проповедью. То я посылаю тебя как раб. И он мне показал Матфея, 22 глава. Где некоторые рабы отвергали, некоторые били, а некоторые вообще убили. Я говорю, слава Богу, даже если это будет, я буду через твое слово скрываться. И я начал стоять на слово. И когда я ехал в эту евангелизацию, конечно, за день до этого уже закрыли зал, то мы должны были иметь евангелизацию на улице. Мы должны были проехать. Мы видели много людей там собрались. И я думал, я же не знал, мы думали, что это есть люди, которые пришли на евангелизацию. И я должен был поехать туда, чтобы меня ввели на сцену сразу. Оказывается, на сцене там уже была папа православная, которого исключили, которые сняли, но он хотел самоутвердиться. Православная церковь. И они уже привезли с собой хулиганы, борцы, которые боролись на месяце Гамсахуди, да. И они ждали меня. Но когда мы ехали, я видел Алину Степановну из нашей церкви, которая со мной поехала туда. И я сказал водителю, давайте, поехали через ту сторону. Она это не знает, я это еще не говорю ей. Поехали с той стороны, потому что я вижу мою сестру там, с кем я ехал. Я хочу просто нежность поприветствовать ее, прежде чем я пойду на сцену. Я просто хотел поприветствовать, а потом пойти на сцену. Но когда машина встала там, не доезжая до людей, я пошел поприветствовать. И сразу, оказывается, там наши. И начали мне говорить, что нет, пастор, надо уехать и так далее. А я просто хотел приветствовать и меня увезли. И в это время, когда они меня видели, что черного, они же знают, что это черный проповедник, за нами начали гнаться. И телевидение, и эти хулиганы, и меня просто увезли, поставили в машину и увезли. Все. Аминь. Вот, посмотрите, газета должна быть какая-то там на грузинском языке. Там был на газете написано потом, что есть был другой парень, негра, которого они потом поймали. Тоже из Нигерии. Вот здесь фотография его. Они его побили, чуть его не убили. Вот он здесь. И здесь газета говорит, что слава Богу, что есть такие православные, а то мы бы потеряли нашу страну для сектантов. Его чуть не убили, он попал в больницу, этот парень. Они думали, что это я. Они думали, что это я. Но я в это время в машине смеялся над опустошением. Аминь. И я даже не беспокоился, но я знал, что нужно просто согласиться с этими людьми и уйти в сторону. В это время Алина Степановна говорит, что я уже была... Да, давайте. Она уже сказала. Я не знаю, что происходило в это время с пастором Сандеем, но я знаю, что происходило со мной. Значит, когда я приехала на это место, где должна была быть проповедь, я тоже ничего не знала. Но со мной была двоюродная сестра, которая мне какие-то ужасы все время рассказывала, что вас сейчас набьют, вас тут убьют. Я не хочу, чтобы с пастором что-то случилось, потому что она была еще здесь 2 недели в гостях, даже 3 недели, ходила в эту церковь. И она с такой любовью говорила о Сандее. И она говорит, я боюсь. Я говорю, Нана, если ты боишься, ты можешь уйти. Ничего страшного не произойдет. Но дело в том, что, вы знаете, я не знаю вообще, что со мной было, почему я поехала в Грузию. Я не должна была ехать с Андреем в Грузию. Но в пятницу, когда он должен был вылететь, мне все время Бог говорил, ты должна ехать с ним, ты должна там охранять его, ты должна туда ехать. Мне было плохо, потому что дьявол, я не знаю, делал все. У меня поднялось давление, я себя плохо чувствовала. И я все не могла понять, как я могу полететь на таком самолете, я уже давно не летела, я летаю только на швейцарских, австрийских авиалиниях. А когда узнала, что какой там самолет, какой там туалет, я вообще была в ужасе. Ну, ровно в 11 часов я позвонила своему секретарю и сказала, Любовь Ивановна, берите билеты. Все меня, конечно, отговаривали, и мой муж, и все. Но мною руководил Господь, слава Господу. Значит, вы знаете, это точно так. Вообще, я не знаю, может, я задержусь в церковь, но я хочу сказать, я туда приехала,
И вообще не могу понять. Я приехала, стоит Виктор, стоит толпа людей, телевидение. Я тоже решила, что люди пришли на проповедь к Сандею. И была рада. Но все так быстро происходило. Значит, вокруг меня окружили грузины, и они мне говорят: скажите Виктору, чтобы он отсюда уходил. Скажите Виктору это. Потому что, может, он вас поймет, а Виктор стоял уже бледный. Я говорю, в чем тут дело? Вот эти люди, говорят, с 9 утра тут стоят, и сейчас они начнут вас бить. Я говорю, как это? Почему они должны нас бить? И говорю Виктору, Виктор, вы в чужой стране. Я родилась в Грузии, и я хочу вас попросить уйти, сесть в машину. Сейчас я тут разберусь. И я просто не знаю, он никого не слышал и не слушал, а вдруг меня послушал. Я так удивилась, и он пошел, сел в машину. Думаю, а где же Сандей? Боже мой, где же Сандей? И я не отхожу от этого места. В это время смотрю, что эти люди уже двигаются. Тут останавливается передо мной машина, и Сандей, как всегда, улыбающий, красивый, в желтом костюме, в галстуке, значит, выходит из машины действительно меня приветствовать. А я почему-то стояла на этом месте, даже сейчас не могу понять. Когда сестра моя возле меня стояла и все время мне говорила, что меня изобьют, меня набьют, меня убьют. И вообще, что только она мне не говорила, что 3 недели тому назад там действительно избили евангелистов, что судится, все. Но она мне все эти ужасы все время говорила. Но я ее не слышала. Я слушала своего Господа, который во мне. И я стояла там, это правда. Я говорю правду. Если бы она там не стояла, я бы никого не видел. Я стояла, вы знаете, вот я даже не знаю, я стояла, не знаю, не отходила с этого места. И когда пастырь вышел из машины, я ему единственно сказала, я говорю, Сандей, я вас прошу, уйдите отсюда, садитесь в машину. В это время, значит, я увидела, что эти люди идут, а пастырь еще тоже не разобрался, я думаю. Я не знаю, какие были у него чувства, но я думаю, Господи, если сейчас его начнут бить, что же я могу сделать тут? Думаю, Господи, я не дам, чтобы его били, я стану перед ним. Я вам говорю, что во мне происходило. Я ничего другого лишнего не говорю. Я просто представила, что к нему кто-то может прикоснуться. Я не могу стать перед кем-то. Я просто поняла, что мною руководит Господь, потому что я поняла, что если бьют моего сына, если бьют моего зятя, которого я очень люблю, если бьют мою дочку, которую я люблю, и моего мужа, да, я могу стать перед ними и перед всеми стать. Но что у меня были такие мысли, что я могу стать перед Сандеем и защищать его. Понимаете, я поняла, что это делает только Бог, что эти мысли от Господа, и эта сила у меня только была от Бога. Я стояла там спокойно, вы знаете, я когда увидела, что Сандей сел в машину, они еще погнались, пытались гнаться, они меня спрашивают, кто ты такая, ты почему ты стоишь, ты с ними? Я им говорю, какая вам разница, с кем я? Я имею право тут стоять, так же, как и вы имеете право тут стоять. Но просто чему я научилась, и все время стараюсь еще учиться, когда сюда прихожу, что я не могу ни с кем ругаться. То есть я не могу драться, не могу оскорблять кого-то. Мне хотелось им сказать очень многое, но думаю, они не поймут. И когда такой бугай мне сказал, что если ты сейчас с этого места отсюда не уйдешь, в течение 5 минут мы тебя будем бить. Я думаю, Господи, спаси этих людей, которые тут стоят и вообще ничего не понимают. Но это говорили не только мужчины, это говорили женщины на грузинском. А моя сестра начала там им говорить что-то, успокойтесь, что с вами. И я говорю, не надо больше им ничего говорить. Все, когда я увидела, что Сандей уехал, я говорю, поехали домой, Господь все решит, все разрешит. Ту же ночь, значит, я вообще 3 дня ночью не спала. И Сандей мне тоже сказал, что он не спал. Значит, в ту же ночь я не могла уснуть. Было уже 3 часа ночи, уже 4 часа ночи, уже 5-й час, думаю, Боже мой. Я даже выпила снотворное, уже не могу уснуть и все. Думаю, что такое? Я всегда засыпаю, если пью это снотворное. Но я стараюсь не пить снотворное, я и так сплю, но когда такие ситуации, я не могу успокоиться, я иногда пью снотворное. Значит, дело в том, что я все равно не могла уснуть. Мне кажется, что я задремала или что со мной было, я даже не могу понять. Со мной это случилось первый раз. Я начала молиться на иных языках внутри.
Я не слышала свой голос. У меня все внутри молилось. Я в гостинице к этому времени была. Я проснулась или пришла в себя. Я не знаю, что со мной было. Я не могу вам это объяснить. Но я испугалась, думаю, что такое? Со мной никогда такого не было. Все внутри молилось. Что это такое на иных языках? Думаю, Господи, я боюсь. Помоги мне. Мне страшно стало. И начала уже на русском языке молиться Господу, чтобы понять, что со мной было. Теперь я понимаю, что со мной было. Это было предупреждение от Бога, я молилась, потому что на следующий день снова хотели избить Сандея. И, значит, я думаю, что моя молитва, Святой Дух во мне молился. На следующий день, значит, я уснула. Уснула, 10:30 мне звонят и говорят, что Сандея выгоняют из той квартиры, в которой он находится. И, значит, как это выгоняют, и что это за ужас. И моя сестра говорит, я в твою гостиницу его не привезу, ты даже не говори это, телевидение, все. Значит, все выступают, что какие-то евангелисты приехали, негр. И, в общем, ужасы мне все рассказывают. Я не стала ее слушать. Я говорю, дай мне Виктора телефон. Значит, я сразу в страхе, что с Сандеем ничего не произошло, и вообще где он, что с ним, позвонила Виктору. Когда я позвонила Виктору, Виктор мне говорит, что пастор Сандей все равно хочет туда. Начала ему говорить, что подождите, давайте решим. И начала ему объяснять, что на этом месте снова будут эти люди и побьют нашего пастыря. Я говорю, нельзя допускать, чтобы он туда поехал. Значит, дальше Виктор мне говорит, Алина Степановна, он сказал, что он все равно туда поедет. Дайте мне машину. Я повесила быстро трубку и говорю своей двоюродной сестре, звоню. Я говорю, дайте мне машину. Вы же мне обещали, что машина будет. Она мне отвечает, что ни одна машина туда не поедет, ни за какие деньги. Я решила, что я возьму сейчас такси и поеду к Виктору, заберу Сандея и буду с ним. Значит, и в это время пошла мыться, все это быстро делать. Я сказала сестре, что приезжай ко мне сюда. Значит, и я пошла мыться, и слава Богу, я вышла, когда из ванны, то ли я позвонила, то ли мне позвонили, но сказали, что, значит, Сандей уехал туда, на это место, вместе с Виктором на такси. Думаю, Господи, как же это так? Но Алла мне сказала, Алина Степановна, вы не волнуйтесь, он сказал, что если будут эти люди стоять, он не выйдет с машины. Думаю, слава Богу, Господь его предупреждает, и Господь его охраняет. И через несколько минут я получила снова звонок, что, слава Богу, Сандей не вышел из машины, и, слава Богу, значит, с ним ничего не случилось. И дальше, значит, эти люди не успокоились. Они нашли другую церковь, где евангелистов, и они их избили. Но это не грузины, мне стыдно за Грузию, но действительно я поняла, что никто не может нести Слово Божье без гонения. И вот я позвонила после этого Виктору, он немножко в растерянности. Нам нужно помочь ему, молиться за него, молиться за Грузию. Вы даже не знаете, какие грузины люди. У них душа открыта Господу. Они все хотят идти к настоящему Богу. Многие люди мне рассказывали, что дело в том, что они уже не хотят ходить в православную церковь лишь только потому, что один поп убивает второго попа. Потому что они хотят идти к чистому человеку, такому, как наш пастор Сандей. Спасибо. Вы знаете, кто сюда ходит, я думаю, что много людей тут сидят, которые сегодня первый раз сюда пришли. Но все, кто ходит в эту церковь, я думаю, что все вы его очень любите. А любите его лишь только потому, что в нем Господь. И лишь только потому, что он хочет быть похожим на Иисуса. И он мне сказал один раз это. И я его тоже за это люблю, что он чистый и честный человек. И через него мы все спасаемся, спасаются наши дети. И я рада за эту церковь. И вы знаете, я понимаю, в нашем возрасте люди к Богу действительно идут. Но когда я вижу в этой церкви столько молодежи, я всегда благодарю Господа за такого пастыря, что он спасает наше поколение. Слава Господу за все. Yes, аллилуйя. Слава тебе, Господь, спасибо. Конечно же, второй день, может быть, хорошо, что Алина Степановна ночью молилась. Но я спал спокойно. Я не мог спать из-за машины, которые там ездили постоянно, всю ночь ездили на машине. Но потому в то время, когда она молилась, оказывается, что хозяева гостиницы, где я жил, они уже смотрели это все по телевизору. И уже приходили
в этой гостинице, в тот дом, где я жил. И они напросили, пустите нас туда. Пустите нас туда. Ко мне, значит. Чтобы они пустили их туда, ко мне. И так случилось, что их не пустили. И я в следующий день, я собрала уже Рената Павловна в свою гостиницу. Я переехала оттуда. Уже все было нормально. Но Бог говорит. И я говорю, что слава Богу за все испытания, которые у нас были за 2 года. Я дошло до такого сейчас, что если даже опустошение, вот я уже, слава Богу, поэтому я ни за что не поменяю эти все испытания. Ни за какие отдыхи, ни за какие деньги. Не лучше повторять такую проблему, потому что через эту проблему я познал Бога как никогда. И я сейчас могу сказать, что Бог меня через эту проблему донес до такого, вырос до такого уровня сейчас, что я могу стоять сейчас воистине перед пистолетом и говорить, и смеяться. И просто смеяться. Без покоя, без никакого беспокойства. Написано, мы будем смеяться над опустошением. Откуда у нас будет такая вера? Откуда у нас будет такой благодать? Потому что мы будем знать, что истина его на щите и ограждение. То есть, написано, что 1000 упадет в нашу сторону. Направо, налево. 10 000 упадет на правой стороне и к нам не приблизится. Не просто считать, не просто знать это наизусть. Надо это сказать, что это есть твое слово, Господь. Это для меня. Надо одевать истину его как одежду на себя, как костюм на себя. Надо одеть его истину как костюм. Говоришь, пускай упадет 1000. 10 000. Если 10 000 не упадет, у меня нет вообще причины пока обращать внимание. Потому что 1000 упадет, это вообще ничего, как ничего не бывало. 10 000 упадет, только когда 11 000 упадет, тогда я должен говорить, что случилось, вы падаете. Откуда мы будем это знать? Потому что истина его щит и ограждение. Мы должны одеться в его истине, верою одеться. Верою сказать, что я здесь. Это как одна сестра. Милиция угрождала ее, и милиция говорит, что я тебя побью. Она говорит, что не все, кого ты видишь, человек, кого можно побить. Я не просто человек, я не человек. Он говорит, что ты имеешь в виду? Если ты не человек, я тогда тебя расстрелю. Он говорит, расстреляй. Ты слишком маленький, чтобы расстреливать меня. Слишком маленький. Откуда человек может, такая простая женщина, может так говорить? Откуда? Благодаря тому, что знает слово. Слово его есть щит и ограждение. Братья и сестры, давайте войдем в этот уровень веры. Давайте войдем на измерение Бога, где мы сможем смотреть на опустошение. И говорит, привет. Здесь, в Центральной церкви, я рассказывал такую ситуацию. Женщина 65 лет. И к ней ворвались в дом воры в 12 часов ночи. И в нашей церкви тоже была такая случай. Одна женщина свидетельствовала. Наркоманы, они хотели колоться. Ворвались к ней домой, и она стала ночью, она говорит, о, здравствуйте, добро пожаловать, я ждала вас. Вооруженные люди ночью, вдова, женщина одинокая, 4 человека. Она не боялась, что ее будут изнасиловать, или что будут украсать. Она говорит, присядьте, давайте, что мне дать вам кофе или чай. Это потому что вера ее в слове, что не приключится ко мне зло. Не приключится ко мне зло. Я говорю, не приключится ко мне зло. Это то, что Библия говорит. Если я знаю это слово, я верю в это слово, я стою на этом слове, значит, пока ты стоишь на слово, никакое зло не приключится. Пока ты стоишь. Проблема начинается, когда ты забываешь, расстраиваешься. Но как только что ты вспомнишь слово, стань на это слово, все. Верою ты открываешь. И свое мир, это самое.
И что случилось? Они сказали, а кто ты, женщина? Мы тебе сейчас убьем, мы тебя свяжем. Я говорю, нет, я знала, что вы придете. Я верующий. Если вы попали в мой дом под Божьей защитой, и если Бог допустил вас сюда, значит, Бог вас направил сюда для спасения, для какой-то цели. Но они-то не думали так. Они думали, что они поехали красть туда. Они говорят, что нет, вы ошиблись. Это Бог специально вас допустил. Это же мой дом верующего. Поэтому Бог вас привел, чтобы я мог вам дать что-то. И я вам скажу, об этом рассказывал не эта женщина, а рассказывал об этом один из этих бандитов, который покаялся в Иерусалиме. Аминь. Написано, ты не убоишься зло. Ты не убоишься зло. Аминь. Ты не убоишься. И Бог говорит, что ты будешь смеяться над опустошением и голодом. Ты не убоишься опустошения. Давайте скажем, брат, Господь, я верю в Твое Слово. Ой, я сегодняшнего дня провозглашаю, что как твой ребенок, как Твое дитя, Господь, я не убоюсь опустошения больше. Я не убоюсь никакого зла больше. Я буду ходить как сам в этой жизни. И я буду смеяться над опустошением. Во имя Иисуса. Аминь. Это есть Слово Господа. Бог дал нам Библию, чтобы мы царили в этой жизни. Чтобы мы отличались в этой жизни. Но мы не сможем отличаться, пока мы не начнем верою высвобождать силу Слова. Вы понимаете меня? Я советую вам взять эту кассету, подарить вашим родственникам, верующим и неверующим. И вам самому слушать много раз, пока не дойдет до вас. Я, допустим, я уже выучил это все местописание наизусть. Все это местописание. И я повторяю себя каждый день. Никакая опасность не приблизится ко мне. Буду смеяться над опустошением. Тысяча упадет, 10 тысяч не приблизится ко мне. Потому что дальше там написано. Там написано дальше. И звери земли не убоится. Раньше, когда эти звери, собаки всегда говорят, после меня, я всегда думал, конечно, ничего не будет. Но если вдруг я убегу, я всегда так думал. Но сейчас я вообще не обращаю внимания. Потому что пока ты думаешь, может быть что-то будет или что-то не будет, это значит, ты еще не веришь. Верь, что он есть ограждение мое. Под крыльями его он покроет меня. Он укроет меня под крыльями его. Все. Я покрыт. Ангелы окружают. Я окружен ангелами. Он говорит, что ангел Господний ополчается вокруг боящихся его. Тогда что такое боязнь? Боязнь зверей. Кто из вас еще боится зверей? Половей. Видите, еще много рук. Станьте на это слово. Написано, что ты не убоишься зверей. Все. Вы здесь? Не убоишься. Все. Это же Бог говорит. И его слово написано в род и в род. Его истина в род и в род. Бог не хочет, чтобы мы были как обыкновенными людьми, которые... Но в нас живет лев, колено Иудины. Мы дети Божьи. Поэтому нам дано слово Бога. Ты должен упражнять это слово по вере и взять этот кусок слова. Если тебя касается не бояться зверей, надо взять это слово и говорить, Господь, именем Иисуса, я стою на Твоем слове. Я сегодняшнего дня закрываю свои глаза на зверей. Я больше не буду бояться, потому что Твои ангелы ополчаются вокруг меня. Аминь. Ополчаются, я это знаю. Не будем смеяться над опустошением. Опустошение и голоду посмеется. И зверей земли не убоится. Ибо с камнями, полевыми у тебя союз. Камни, полевые и так далее. Это символ. И там еще говорится, звери половые в мире с тобой. Это символ, катастрофы.
естественные катастрофы, то есть на природе, проблемы природы, то есть землетрясения, какие там еще бывают, наводнения и так далее. Бог говорит, что не убоишься, ты будешь в мире с ними, ты будешь в союзе с камнями. Очень часто, когда землетрясения, люди умирают и так далее. Или когда авария, самолет, люди... Есть один брат в Африке была такая катастрофа, авиакатастрофа. Кто из вас иногда боится еще, когда он летит в самолете? Я боялся всегда, я всегда молюсь. Но теперь я просто принимаю Слово Божье. Я буду в мире с камнями половины. Аминь. Я просто беру Слово Божье, стою на это Слово все. И молюсь, благодарю Господа, что ангелы в контроле. Один самолет упал в Эфиопии 4 года назад, или, может быть, вы слышали, в районе Эфиопии, там в Саудовской Аравии, Эфиопии там было. И там был один брат верующий. Остальные начали плакать. Говорят, что бензина уже нет, уже сорвано. И все, но самолет начал гореть и это самое, и кружить в воздухе, прежде чем она упала. И он начал молиться. И Бог начал давать ему инструкции. Сиди спокойно. Не рыдай, не плакай, не кричи, как другой. А он говорит, что пришло ему на ум? Ему пришло на ум, что, а если бы мой пастор был в этой машине, что бы он делал? Он говорит, что, если бы мой пастор, он говорит, ко мне пришло на ум такое, что, если бы мой пастор здесь был, он бы пошел спать. Потому что он знает своего пастора, как человека веры. Он бы пошел спать. Он говорит, тогда я тоже улегу. Он не мог спать. Но он говорит, что, но я стану на слове. И он начал вспоминать все проповеди, все обетования Божьи. Все начали бежать. Когда самолет упал, горело, в море упало, Атлантический океан. И некоторые люди, из 150, которые были там в самолете, 100 погибло. Или, да, 100 погибло, 45 стали инвалидами. Еще 4, то они не могли, то есть 4 получили обжоги, все. То есть очень тяжело. Но выжили некоторые, но он единственный без царапины вышел. Братья и сестры, это все благодаря Слову Божьему. Слово Божье есть истина. Истина его есть щит и ограждение, братья мои. И Бог хочет донести нас, поднять нас до такого уровня, когда мы будем ходить и будем смеяться над опустошением. Что там у вас? Крушение. Аминь. Будет мне как сказано мне. Будет мне как сказано. Будет мне как сказано. Ничего страшного. Я огражден. 90 псалом. И ты начинаешь вспоминать все. Я огражден Богом. Я покрыт его крыльями. Под крыльями его я успокоен. У меня нет проблем. Ангелы здесь, чтобы взять меня. Он говорит, что он уже окунулся в воду. Он уже все окунулся в воду. Он пытался двигаться. Он слышит, не двигайся. Потому что тем больше он пытался двигаться, он туда еще больше. И он обнаружил, что он был, в сидящем положении. Оторвало сидение вообще, все. И его связь, это его ремень был на нем, и он был в сидящем положении. Как ты можешь плавать в сидящем положении? Ужасное положение. То есть он был умер автоматически. Но что случилось? Он говорит, что он уже, вода начинает входить в него. Говорит, Господь, что мне дали? Он начинает переживать. Говорит, не успокойся. Хорошо, я попробую. И он успокоился. И как только что он успокоился, он почувствовал, что рука взяла его здесь, рука взяла его здесь, и его повезли на берегу. Он не знал, кто его нашел. Никто его не нашел. Ангелы Божьи пошли в действие. Они пошли в действие благодаря вере. Благодаря вере. Твоя вера выпускает и делает Слово Божье действенными для тебя. Не просто считай Слово, Библию. Лучше считать одно слово, один стих.
В один день и размышлять, думать об этом стихе, пока ты не научишь его наизусть, и пока оно не станет счастью у тебя. Чтобы когда проблема придет, ты вспомнишь, ты сможешь вспоминать сразу. Это то же самое, когда мы попали в аварию, с Донецка ехали. Вот мои водители кричали, я такой крик и ужас в жизни не слышал. А я в это время спал. Когда я открыл глаза, машина была на таком уровне. BMW была на таком уровне. В воздухе была. Я даже не мог видеть дорогу. Я даже не мог видеть лед. Крутила в воздухе. Я говорю, в это время я просто ощущал. Потому что, я просто ощущал, к этому времени как раз я учил в церкви о том, что упражните присутствие Иисуса. Упражняйте, представьте себе, что Иисус перед вами. И как только что я проснулся, я увидел Иисуса сразу. Я не могу объяснить. Я просто увидел Иисуса. Не видение, не физически, но я просто увидел Его. Дух. Я просто знал, что Он здесь. И я сказал, Иисус. Нету времени молиться в это время, когда ты в воздухе. Я просто сказал, Иисус. И я знал, что если я просто это скажу, что Он войдет в контроль. Он войдет, Он возьмет контроль под собой. Я сказал, Иисус, и машина начала вниз идти, сзади идти так. И я говорю еще раз, Иисус. Что-то она ударилась там, и вместо того, чтобы она развернулась, просто остановилась где-то, вот, она упала в кувет, но вместо того, чтобы она была там над крышей и так далее, просто как будто руки какие-то, как будто кто-то взял и положил на 4 нога. Серьезно? На 4 ноги. Что ты видишь во время беды? Сколько слова живет в тебе, насколько ты веруешь? Братья и сестры, это есть поколение, которое будет царить в этом мире. Но есть поколение верующее, на которое будет написано, что идут дети Бога живого. Но есть то поколение верующее, которые будут ходить в своем царственном одеянии, которые будут стоять красотой неба. Но есть люди, которые будут знать своего Бога и будут стать на Слове Божьем и будем ходить без страха, без волнения, без сомнения и будем знать, что двери откроются нам. Мы будем знать, что враги отступятся от нас. Мы будем знать, что проблемы уйдут с дороги. Мы будем знать, что Бог с нами, ангелы убирают дорогу. Мы не второсортные люди. Мы есть старые священники. Мы есть представители неба. Небо стоит за нами. Мы пасли Бога здесь на земле, и мы будем царствовать, и царить, и действовать силой всемогущего Бога. Аминь. И это время приходит. И слушайте меня, Бог только что мне сейчас сказал. И в этом примет участие только верующие, которые с серьезностью будут относиться к Слову. Которые будут кушать Слово, как мед. То есть, в этом примут участие, и это все будет видно. Это же будет видно только в тех верующих, которые будут жаждать Слову Божьему, и которые будут кормиться Словом, которые будут кушать Слово ненасытимостью. Которые будут кушать Слово ненасытимостью. Которые будут искать оттуда жемчужины, которые будут искать оттуда золото, которые найдут оттуда серебро, и которые оденут это все на себя, как защита. И тогда это будет защита их. Тогда это будет защита их. Тогда это будет защита их. Братья и сестры, эти дни пришли. Мы есть дети Сиона. Мы есть дети Сиона. А написано, на Сионе будет избавление. И наследие, и род Иакова наследует свое наследство. И род Иакова наследует свое наследство. Мы живем на Сионе. И написано, на Сионе будет избавление. Почему ты должен переживать за своего сына, за жену, за твоего дома? На Сионе будет избавление. Ты живешь здесь, на Сионе. Сион есть церковь живого Бога. Написано, что вы приступили к граду Бога Всевышнего. Вы приступили к городу Бога. Торжественному собранию.
Вы приступили к Сиону. Потрясающе. И на Сионе будет избавление. Мы есть люди избавления теперь. Мы есть люди избавления теперь. Мы есть люди избавления теперь. Смотрите на себя по-другому. Смотрите по-другому на себя. Думайте по-другому о себе. Говорите по-другому о себе. Не то, что мир говорит, не то, что другие говорят, то, что Слово говорит. Слушайте эту проповедь и другие проповеди. Если бы я был на вашем месте, я сказал всем пасторам, взять все мои проповеди за последний месяц, 2 месяца, которые здесь были в этой церкви. Возьмите все и слушайте от 100 раз, пока это не изменится, пока вы не станете сверхъестественными. Вы станете сверхъестественными, я говорю. Через откровение слова. Потрясающе. Заканчиваю. 24 стих. И узнаешь, что шатер твой будет в безопасности. Боже мой, вот плохой перевод русский. У кого есть украинский перевод там, есть? Да, дайте сюда, считайте нам. Первая часть даже ничего страшного, но вторая часть хуже. 24. І довідаєшся, що намет твій спокійний, і переглянеш домівку свою, і не знайдеш у ній нестачу. А по-русски что там написано? Не согрешишь, ерунда там. Я не знаю, кто это переводил. В оригинале там написано, что твой дом, твой шатер будет в безопасности, а ты будешь смотреть в дом твой, и там не будет ничего, что не так. Или как по-русски, как по-украински будет? Нестачу. Как это как по-русски? Недостаток. Недостатка не будет. То есть, но в оригинале вообще-то имеется в виду, что там твой дом, твой шатер будет в безопасности, и ты придешь к себе домой, и будешь знать, что там нету ничего, что не так лежит. А? Не в порядке, да. Ты не найдешь никакого беспорядка в твоем доме. Недостатка не найдешь. Аминь. Украинский перевод лучше. Спасибо. Написано, что ты будешь знать. И будешь знать. Давайте все мы скажем, и будешь знать. И будешь знать. Послушайте сюда. Написано, и будешь знать, что твой шатер безопасности. Никогда, слушайте меня сюда, внимательно. Твой шатер, это твой дом, это где твои дети, это где твои все люди. Никогда не будет безопасности, пока ты сам не будешь убежден и знать, что оно в безопасности. Только когда ты будешь знать, что твоя шатер безопасности, только тогда безопасность придет. Верою ты должен просто знать, все, ничего не будет. Вот, допустим, моя семья, это твой дом, имеется в виду, это твоя семья. Безопасность, как безопасно придет ко мне, как безопасно придет к моей семье. Ты будешь знать, ты просто будешь это знать. Пока ты не будешь знать, что я знаю, что ничего там нет. Но пока ты будешь переживать, я не знаю, давайте я буду молиться. Но если ты будешь знать, благодаря Слову Божьему, я знаю, что я знаю, ничего нет страшного. Ничего страшного. Написано, твой шатер безопасности, поэтому я знал, что все нормально. Я знал, что все нормально. Вот это знание верою, это то, что обеспечивает тебя, твою жену, твою супруга, твоего супруга, твоих детей. Это то, что обеспечивает безопасность. И что-то происходит ужасное, но с тобой что-то будет находиться, которое будет спасать тебя, потому что ты знаешь. Я знаю, что я знаю. Это есть та вера, которая высвобождает этого завета для тебя. Вы поняли, что я имею в виду? Ты будешь знать. И написано, ты также будешь знать, что ты придешь в свой дом. Ты придешь к себе в дом, и не будет ничего не так. Очень часто мы уезжаем куда-то, или я, допустим, уезжаю часто. Очень часто дьявол старается делать что-то дома. И очень часто беспокойство приходит к тебе в семью. А что дома? Нормально? Что с детьми? Что с женой? Или что с ними? То есть беспокойство иногда. Но все, я перешел эту грань после того, как я читал это место Писания. И буду знать, я знаю все, что
что твой шатер безопасности, и приходит к себе домой, и не будет ничего, что не так. Не будет ничего, что не так. Не будет ничего, что не так. Хорошо, теперь слушайте, каким образом мы это осуществляем? Каким образом это обетование сбивается у нас? Нет, когда ты будешь знать. Вот ключевое слово. Когда ты будешь знать, что я знаю. Верою, я знаю, что не будет ничего. Не так. Верою, я знаю, что мой шатер безопасности. Когда ты вот так будешь знать, тогда будет безопасность. Особенно вы, родители, которые посылаете ваших детей в школу, куда, институт и так далее. Вы же не знаете, что они творят там. Всякое может быть. Поэтому мы, как дети Божьи, должны жить на высоком уровне. На высоком уровне через веру и слово. Такой спокойной жизни, расслабленной жизни, успокоенной жизни, безопасной жизни. Благодаря слову, то, что мы знаем. Вы поняли меня, да? 25 стих. И увидишь, что семя твое многочисленно, и отрасли твои, как трава на земле. Отрасли. Это те, которые, все то, что идет от тебя. Все то, что идет от тебя. Семя твое, это твое непосредственные дети. Твои дети, и все то, что идет от тебя, будет многочисленный, и как трава на поле. Будет покрывать звезды, будет расширяться. Расширение будет моей земле. Поэтому я знаю теперь, написано, что ты будешь знать. Я знаю сейчас на 100%, что мои дети, они вырастут благополучными, будут расти и покроют землю. Моя церковь, мое служение, верою я знаю, что она покроет землю. Твой бизнес, твоя работа, твоя семья, твои отрасли, все то, что идет от тебя, как трава покроет землю. И твоя семья будет многочисленной. Это то, что Бог говорит. Как это мне безопасит свое будущее, будущность своих детей, будущность своей семьи, будущность своих отраслей, через веру в слово, что я это знаю, это мое, я беру. Давайте скажем: Господь, я благодарю Тебя, Господь, что мой весь род, начиная от Тебя, будет в безопасности. Я это знаю. Зло не приключится никому из них. Потому что написано: будешь знать, что твой шатер безопасности. Я знаю. Я верю в это. И я имею безопасность для всех моих родственников. И в моем доме ничего не будет не так. Моя семья будет многочисленна. Отрасли мои, все то, что пойдет от меня. Моя церковь, мой бизнес, моя работа, мои родственники, все то, что растет от меня, будет покрывать землю, как трава. Во имя Иисуса. Я убежден в этом. Это Слово Божие. Это мое наследие во Христе Иисусе. И я увижу это своими глазами. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте Ему славу. И последний, 26 стих. Ты войдешь в гроб зрелости, как укладываются снопы пшеницы в свое время. Все. Я не умру преждевременной смертью. Написано: ты войдешь в гроб, ты умрешь, значит, в свое время, как будто снопы. В свое время только могут укладывать снопы. Только в сезон могут это делать. Только когда сезон. Когда нету сезона, когда нету времени для этого, ты не можешь вообще найти снопы, чтобы укладывать его. Аминь. Вот таким же образом, как подобный урожай. Ты можешь собирать урожай только после того, как оно уже зазрело. Да.
А когда она еще не застрела, нечего собрать. Написано, что моя жизнь, твоя жизнь будет подобная. Потрясающе. И я улегу. Я не умру внезапной смертью. Я не умру в катастрофе. Меня не убьют. Потому что написано, что я войду в гроб. Зрелости. Когда надо будет. Я знаю, у меня будет седые волосы. У меня будет седые волосы. Я буду видеть, как свои дети проповедуют. Я это буду видеть. Я в старости, но я буду помогать стоять, чтобы проповедовать потом. Проповедовать еще. Зрелость конкретно. Зрелость конкретно. Но почему все равно верующие умирают пораньше? Потому что они не берут слова. Может быть, даже берут слова, но они считают. Перестань. Возьми слово, одень его на себя как костюм. Что это мое, я не умру, я буду жить. Исповедуй это, потому что написано, что я укладываюсь, я буду укладывать в гроб, я войду в гроб зрелости. Сколько из вас еще боятся смерти? У кого есть страх смерти? Слава Богу, никто уже не остался. Никто уже не остался. Потому что написано в Слове Божьем, 91-й Псалом. Откройте быстренько. Славик, ты выйдешь со своими ребятами, вы будете петь нам эту песню. 91-й Псалом. Это песня Славика, которую он написал. Ты должен выйти сейчас петь нам эту песню со своими ребятами. Это Божье обетование, которое каждый из нас должен знать наизусть. 12 стиха. И око мое смотрит на врагов моих, и уши мои слышат о восстающих на меня злодеях. Так око видит, уши слышат, но с 13 стих, что происходит с праведником? Праведник цветет, как пальма. Праведник будет светить, как пальма. Я буду светить, как пальма. Надо нам знать все это наизусть. И говорит, Господь, у меня не будет болезнь. Я не принимаю болезнь. У меня не будет несчастные случаи. Я не принимаю. Я не буду инвалидом. У меня не будет ни строка. У меня не будет ни инсульта. Как инсульт и что? Ни инфаркта, ни инсульта не будет. Потому что я праведный. И написано, что праведный светил, как пальма. Я буду светить, как пальма. Я буду светить, как пальма. Возвещается подобно кедру на Ливане. Я буду идти от славы в славу. Я буду идти от меньшего в слабшего. Потому что написано, что праведный возвещается. Праведный возвещается. Как кедра на Ливане. Как кедра на Ливане. Кедра – это одна из самых высоких деревьев в мире. Кедра – это толстая деревья, которая растет. Возвещаться, как кедра на Ливане. Возвещаться, как кедра на Ливане. Скажи, что я не останусь на месте. Я буду возвещаться. Потому что праведник цветет, как пальма. Я не буду стареть. Я не заболею. У меня не будет ни инфаркта, ни инсульта. Потому что у пальмы не бывает. Пальма цветет. И я буду светить, как пальма. И я буду возвещаться. Доме Господнем, как кедра на Ливане. Во имя Иисуса не останусь прежним. Не останусь по-старому. Не останусь на одной и той же уровне. Буду возвещаться до славного дня. Именем Иисуса. Аминь. Дай ему оплески. И написано дальше. 91 Псалом 13 стих. Подобно кедру на Ливане, насажденные в доме Господне.
Они светут во дворах Бога нашего. Они что делают? Светут. Праведные светут. Мы будем светиться. Они и в старости и плодовитые. И в старости плодовитые. И в старости плодовитые. Но наша проблема всегда бывает. Мы всегда считаем это и радуемся. Но возьми это и говори, что это моя старость, Господь. И в моей старости я не буду как старая ненужная. Я не буду как старые ненужные. Ты говоришь, что старые будут плодовитые еще. Потому что они наслаждены в доме Господне. Поэтому я беру это, пускай плоды приходят. Плоды праведности, плоды силы, плоды чудеса и знамения, пускай приходят. И говорят, они будут плодовитые. Я беру это для себя. Наследие рабы Господне. Наследие рабы Господне. Наследие рабы Господне. Амин. И в старости буду плодовитые. Так, сочны и свежи. Сочны и свежи. Потрясающие. Сочны и свежи. Купите себе косметику. И скажите, Мэри Кей, написано 80 лет, я буду еще сочны и свежи. Мазай себе хорошо. То я буду свежий и сочный. Аминь. Я буду свежий и сочный. Потому что мне нужно возвещать, что праведен Господь. Твердина моя, и нет неправды в нем. Я буду доказательство Божьей истины. Чтобы возвещать, что праведен Господь. Твердина моя, и нет в нем неправды. Потрясающе. И в конце Иова, 5 глава, 28 написано, вот что мы дознали. Так оно и есть. Выслушай это и заметь для себя. То, что мы узнали, так оно и есть. А написано 118 Псалом 90 стих, что истина его вроде в род. Написано, это то, что мы узнали, так оно и есть. Если так оно и есть, в их время, это истина до нас сегодня вроде в род. Аминь. Мы будем смеяться над опустошением. Ты сможешь смеяться над опустошением. Вы верите в это сейчас? Вы верите в это слово сейчас? Бог делает нас смеющимися над опустошениями. Над всякими опустошениями наш путь. Ты можешь бросать вызов всякой проблемы сейчас. Это женщина, у кого проблема в груди, опухоль в груди. Смейтесь над этой болезнью. Просто сказать, ха-ха-ха, все, ты умерла. Болезнь, опухоль, ты умерла. Все. Ха-ха-ха, я здорова. Это то, что Бог мне сейчас говорит. Посмотрите на свою проблему сейчас. Определите его и скажите, потому что Слово Божье, истина его, мой щит и ограждение. Потому что в Боге я силен. Он есть моя крепость и сила моя. Я беру эту проблему и я говорю, ты ничто. Ты под моими ногами. Я разрушаю тебя. Я разрушаю эту болезнь. Помолитесь Богу. Я избавлен от меша. Написано, Господь избавит меня от голода. Он избавит меня от баша. Он избавит меня от биша языка. Он избавит меня. И я буду смеяться над опустошением. Я буду смеяться над голодом. И я не буду бояться зверей половых. И шатор мой будет в безопасности. Молитесь. Назовите свою проблему. Ты не проблема. Ты мне не проблема. Ты мне не вызов. Все. Я победил тебя. Я над тобою. Я наверху. Я в безопасности Божьем. Божья рука надо мною. Я защищен. Я спасен. Я исцелен. Аминь. Поднимите свои руки к Богу. И скажите ему, Господь, я принял твою силу. Я принял силу слова. Я принял откровение веры.
Isa Sivonia Shnevadnia. Я буду ходить над моими обстоятельствами. Я буду посрамить всех своих врагов. Именем Иисуса. Я буду смеяться над любым опустошением, которое осмеливается идти против меня. Я буду поражать и посрамлять всякое опустошение. Во имя Иисуса Христа. Я верю в это. Я наследие Господне. Так будет мне. Потому что Его истина. Слово Его. Которым я живу. Оно для меня щит. И ограждение. Я огражден Словом Бога. Я защищен им. И я буду ходить над моими обстоятельствами. Силою Бога буду смеяться над любым опустошением. Не убоюсь голод. Не убоюсь меч. И мой шатер будет в безопасности. Именем Иисуса Христа. Сила Господа Иисуса течет через меня. Кровь Его в моем организме. Его тело во мне. И я выхожу отсюда сегодня. Чтобы творить те же дела, которые Он творил. Я выхожу отсюда сегодня. Чтобы быть на самом деле христианином. Маленький Христос. Христианин. Что в ком виден Иисус? Иисус начнет проявляться через меня сегодняшнего дня. Я буду прозрачен. Иисус станет видным в моей жизни. И люди увидят эту славу. И побегут Господу Спасителю моему. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Я сейчас буду молиться за нас. Алло. Тише. Я буду сейчас молиться за нас еще. Это вы просто делали провозглашение, я сейчас буду молиться. Поднимите ваши руки дальше. Поднимите свои руки. Господь, во имя Твое. Я передал слово Твое этим людям. Пускай это слово станет плотью для них. Пускай они станут жить и наслаждаться сладостью Твоего слова. Пускай это их жизнь превратится в жизнь соли. Именем Иисуса сегодняшнего дня. Я молю, чтобы все проявления Твоей силы, которые мы слышали сегодня, начали иметь место в жизни каждого в отдельности. Именем Иисуса. Пускай мы все, без исключения, станем, Господь, знамениями для этого мира и для этого города. Господь, возвещай Твою славу через этих. Поставь Твой печать на нас. Чтобы когда мы будем говорить, чтобы люди видели Бога. Чтобы когда мы будем ходить, чтобы люди видели Бога. Чтобы всем, что мы делаем, чтобы мы приносили славу Твоему имени. Подкрепи это, мой Бог. Я благодарю Тебя, что Ты это делаешь. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Давайте будем петь эту праздник в Царстве. Будем радоваться, ликовать и будем благословены до скорейших. Аминь.